Здравствуйте, мои хорошие, мои любимые. Тере вам всем из Эстонии, из Таллина. Январь 2025 год. И пора поговорить о грустном. Платежи, счета. Во второй части видео электроэнергия, цены за электроэнергию. В третьей части видео поговорим о зарплатах, пенсиях в Эстонии в 2025 году. Итак, начнем с вами со счетов за квартиру, за квартиры. Я покажу вам счета на примере двух таллинских квартир, трехкомнатной и двухкомнатной. Значит так, посмотрим. Эти счета у нас за декабрь, поскольку сейчас январь, да? Декабрь был довольно морозный, холодный. Посмотрим, сколько же у нас с вами вышло отопление и прочее. И потом вы мне, пожалуйста, обязательно в комментариях напишите, какие счета у вас, сколько стоит у вас и вода, и отопление, и вот все такое. Это очень интересно. Каждый год мы с вами это видео делаем. Извините, кот. Итак, сначала показываем вам двухкомнатную квартиру в Таллине. Итак, двухкомнатная квартира, 50 квадратных метров. Метраж тоже говорю, потому что он бывает разный. Значит так, холтус, как бы уход, да, ну 49,6, ну будем считать 50 квадратов, чтобы легче было говорить. 17 евро 86 центов. Все цены в евро у нас, мы из Эстонии. Сразу общую скажу, за декабрь месяц двушка 130 евро. Ремонтный фонд 19 евро 84 цента. Лифт на человека 67 центов. Отопление 71 евро 57 центов. Сколько у вас на двушке, например? Напишите мне. Общая вода евро 29. Циркуляция теплой воды 5 евро 38 центов. Общая энергия евро 82. Это, наверное, те лампы, которые горят у лифтов. Или там как-то так получается. Помойка евро 77 на человека. Лифт тоже на человека. Рассчитывается вода и канализация 6 евро 14 центов и обогрев воды 4 евро 8 центов. Общая сумма 130 евро 42 цента. Это за декабрь месяц. Ну, холодный месяц был. Это двушка. Двушка в Таллине. Теперь трехкомнатная квартира. Счет состоит из двух частей. Из тeenused, услуги, и коммунальные платежи. Teenused на 52 евро, коммунальные платежи на 164 евро. Давайте посмотрим, что такое teenused, услуги. Это уход 25 евро, ремонтный фонд 25 евро, ну я без центов. Аренда, это в подвале аренда, 80 центов, это у нас аренда там, куда велосипеды ставить, санки и так далее. И страховка, евро 65. Теперь коммунальные платежи на 164 евро. Помойка 4 евро. Я без центов, давайте так вот, да. 4 евро и у нас на квадратный метр. А в двушке была на человека, поэтому я так акцентировала внимание там. Вода и канализация 33 евро, 33,8, да, будем округлять как почти 34. Вода, обогрев 32 евро. Отопление, смотрите, отопление у нас в трехкомнатной состоит из двух показателей. На квадратные метры, что получается 40 евро, ну 41, 40 900, да, и еще на основании счетчиков. Счетчиков 48,8. 49 почти евро. Что такое счетчики, показываю. В двухкомнатной такой системы нету по счетчикам. Там своя система отопления обычная. У нас была реновация за счет как бы дома, да, вот мы из этой колонки ремонтный фонд копили, и, значит, реновация была всей системы отопления в доме. То есть счета
не увеличивались. Вот многие спрашивают, как это за счет дома, что это значит, что дом брал кредит и так далее. Нет, мы как бы копили, насколько я так понимаю, и счета не увеличивались, и никакого кредита мы не выплачиваем. То есть, что такое реновация? Это я для новеньких, для тех, кто на канале недавно, их очень много, поэтому счетчики выглядят так. Всегда показываю на примере детской комнаты, здесь проще. Значит, в обычных домах вот здесь идет стояк, и здесь идет стояк. Вот, да, то у нас сделано так, что только один стояк с одной стороны, и трубы такие тоненькие-тоненькие. Заменены батареи. Все это за счет как бы вот товарищества или как, да, за счет дома, как я выражаюсь. И поставлены везде, во всех комнатах вот такие вот батареи. И поставлены вот такие вот, значит, вентили, как правильно? Вентиль поставлен, и можно регулировать, насколько вы хотите ставить, чтобы вам было тепло. Тройка, вот это вот так хорошо, чтобы очень было тепло, допустим, в детской. Ну, 3, вот у меня везде на тройке стоят. На кухне часто стоит на 2, потому что там вечно что-то кипит, парится и жарко. То есть это можно ну, как бы убрать. Когда вы куда-то уезжаете, да, вы тоже можете все это убрать на 0. Но как-то это особо сильно не отражается все равно на счетах. Счета как-то мы уезжали на месяц и закрывали, все равно, по-моему, примерно так же. Не было такого, что по счетчикам был 0. Как-то все равно. Вот. А что за счетчик? Счетчик вот, он стоит такой вот на каждой батарее и дигитально отправляет данные в центр, где вот все это суммируется и счет вам выставляется. То есть ничего здесь фотографировать, где-то там тут лазить, что-то тут и нету как-то ничего. Этого ничего не нужно. Но завешивать его, допустим, сушить здесь белье и завешивать вот так вот, это тоже нежелательно, как-то искажает его показания и так далее. Ну, то есть мы не сушим на батареях. И, в общем, вот у нас вот такие счетчики на каждой батарее в каждой комнате. Так вот, на первый счет я вам сказала цифру просто отопления, а вторая на данных показателей этих счетчиков. Вот он второй показатель. 48 евро и 49 почти на показаниях, вот на этих показателях. В этом году мы никуда не улетали, и сумма побольше все-таки, чем мы когда улетали и скручивали все больше. Так, и общее электричество 4 евро. И сумма за месяц 216 евро. Вот такие счета за трехкомнатную. Много это или мало? Давайте сравним с вашими показателями. Каждый раз вы пишете мне в комментариях, сколько платите вы. Причем интересно, что пишут со всех стран. И тогда сравнить это еще интереснее. Когда пишете, вы пишете очень многие, очень подробно, там, сколько у вас там дом, 400 квадратных метров, прямо такие огромные раскладки, за что я вам очень благодарна. И все зрители, потому что всем же интересно, не одна же я это читаю, всем интересно, кто сколько платит даже по району. Все, у нас район Ласнаме, Таллин, да, это я на всякий случай. Пишите, пожалуйста, не только район, пишите, пожалуйста, с какой вы страны. Потому что очень часто вот такое длинное, огромное, про 400 квадратных, и то, и все. С какой вы страны? Не все же из Эстонии. И очень часто оказывается, что это Болгария или еще что-то. Пожалуйста, пишите страну, да. Не надо там район, может быть, и город, но хотя бы страну. Вот у нас это Эстония, это Таллин, ну хотя бы основное. Вот, потому что по Эстонии тоже будут отличаться. Вот, не знаю, по районам тоже как-то есть отличия. Есть. Так что пишите как можно подробнее. Это интересно не только мне, это интересно всем зрителям. У нас такой, как сказать, площадка, где мы можем обменяться вот такой вот информацией, почитать у кого что. А так как бы еще где почитаешь. А теперь поговорим про электроэнергию. По электроэнергии часто тоже возникают всякие непонятки, вопросы и как-то больше всего разногласий и взрывов эмоций как раз вот на этой электроэнергии. Как так может быть мало, как у вас так может быть много. Сразу говорю о том, что в Эстонии существуют разные пакеты в доставке этой электроэнергии вам домой. Есть биржевые пакеты, а есть какие-то вот другие, как обычные. Вот эти вот обычные, например, у нас дома. Поэтому нам не нужно следить за биржевыми скачками цен за энергию, что давайте сейчас мы можем
допустим, что-то стирать, потому что сейчас там где-то упало, что-то это, и следить за какими-то графиками. Мы этого не делаем. У нас фиксированные пакеты, и астрономических сумм за электроэнергию у нас нет. Очень часто в своих комментариях вы пишете: у меня пришло за дом 400 евро, 500, 800 и так далее. А потом оказывается, что у вас биржевые пакеты, и когда на бирже скакнула цена, вот что-то там происходит, ну, вы в это время пользуетесь, поэтому такие астрономические счета. У нас все здесь проще, я говорю про наш пакет. И на примере двухкомнатной и трехкомнатной квартиры я вам сейчас снова расскажу. И опять начнем с двушки. Итак, двушка, счет 29 евро 72 цента. И этот счет состоит не просто из одной как бы энергии. Здесь и электроэнергия, и сетевые услуги, то есть как бы, ну, доставка этой энергии, и еще как абонентская плата, как пакет в месяц. Плюс еще KB Max и 29 евро 72 цента получается счет за энергию. И это тоже за декабрь месяц. Вот такой счет. И здесь расписано подробно, что такое энергия, сколько киловатт, сколько за киловатт-час, сколько сетевая услуга, ну и так далее. Все. И сам абонент сколько стоит. В общем, из этих сумм 11 евро одна часть, 11,50 вторая часть, суммируется и так далее. Там плюс абонент еще 24,36 и KB Max 22%, и получается сумма 29,72. Двушка вот платит так. Посмотрим на трехкомнатную. Трехкомнатная за декабрь месяц тоже состоит также из трех частей. Из самой электроэнергии на 44 евро 20 центов, на услугу сетей 17 евро 70 центов, еще Тастов, как бы восстанавливающая энергия, плата за нее, и акцизы за энергию еще 4 евро 59 центов. В общем, из разных состоит она частей, тоже из трех. И плюс KB Max 22%, и общий счет за трешку за декабрь месяц, когда там вот пеклось все, Новый год, Рождество, духовка работала, вот я к чему, да, 81 евро 43 цента. И это еще учитывая то, что у нас постоянно, круглосуточно работает пол с подогревом в ванной, туалете. И очень часто в декабре, да и вообще всегда, я пользуюсь духовкой, у нас посудомойка, стиралка и вот этот вот подогрев туалет и ванна. То есть 81 евро, это учитывая, что работают вот все эти агрегаты, аппараты, как хотите. Напишите, сколько энергия стоит у вас и сколько тратите вы. Получается, что мы потратили 384 киловатта за декабрь месяц. Из них 160 дневных киловатт и 216 ночных. Так, ну вот и то же самое все вот здесь перед вами. Из чего состоит это все? Сама электричество, сетевая услуга и месячная плата 6 евро 97 центов у нас оказалось, по-моему, что у нас не было такого, с этим надо разобраться. Значит, за эту часть 27 евро 19 центов. Итог вот здесь 81,43. Вот такая энергия за декабрь месяц 2024 года. А что будет после 8 февраля 2025, мы пока не знаем. 8 февраля 2025 года страны Балтии отключаются от российской энергосистемы и подключаются к континентальному европейскому диапазону частот. Что будет после 8 февраля, как вырастут или опустятся цены, мы узнаем с вами уже после. Ну, а теперь пришло время поговорить о том, какие же зарплаты в Эстонии. Какие же зарплаты в Эстонии в 2025 году, и не только зарплаты, а пенсия, пособия, и вообще какие еще изменения коснулись всяких социальных выплат, налогов и так далее.
Начнем с зарплаты. Минимальная зарплата в Эстонии. Минимальная зарплата в Эстонии в начале 2025 года увеличилась на 66 евро и стала 886 евро. И от этой минималки будет зависеть очень многое, например, размер социальных пособий, по безработице, например, пособий, которая вот напрямую зависит как раз от минимальной зарплаты. Маркиз, никакой серьезности. Средняя зарплата в Эстонии тоже продолжает расти, но продолжают расти и налоги. Поэтому средняя зарплата в 1959 евро, наверное, сейчас не очень-то и высокая. И откуда берутся эти показания этой средней зарплаты? Очень многие из вас удивляются, откуда берутся вот такие средние показатели этих зарплат. Люди получают гораздо меньше. Многие люди, хотя вот в моем окружении люди получают именно так, как вот здесь написано. Поэтому очень частый распространенный комментарий для меня: откуда вы взяли такие средние зарплаты, по Эстонии такого не бывает. Я, как вот человек, обычный обыватель, могу сказать, что в моем окружении среднюю 1900 с лишним получают почти все, вот кого я знаю. То есть это довольно нормальная такая средняя зарплата. Чуть-чуть меньше, чуть-чуть больше, но в общем и целом, как бы да, это действительно правда, это есть. Вы пишете очень многие, что такого нет, особенно если это еще не Таллин, то да, я не спорю, я рассказываю про ту информацию, которую я беру из открытых источников интернета, у меня нет уже доступа какого-то специального, определенного, и на собственном опыте своих знакомых. Вот так я могу сказать, что это, да, действительно не высосано из пальца. Но это в основном сфера IT, знания языков, и так далее. Опережая сразу ваш вопрос, где работают знакомые и так далее. Это сфера IT. Минимальную зарплату сказала, среднюю сказала. Теперь поговорим о пенсиях. Индексация пенсий в этом году будет ниже, чем в прошлом году, всего 5%. В прошлом году пенсия была 774 евро. Средняя пенсия, я имею в виду, средняя пенсия в 2024 году была 774 евро, то в этом году она вырастет до 813 евро. А минимальная пенсия, или так называемая народная, вырастет с 372 евро до 391 евро. И еще важный момент, что в этом году, с этого года, с 2025 года, выплата пенсии приходится на 5 число же всегда, да? Так вот, если это 5 число каждого месяца попадает, допустим, на субботу или воскресенье, то деньги, пенсии будут перечислены не как вот иногда бывало раньше, там, в пятницу, допустим, немножко раньше, а всегда будет позже. То есть, если 5 число этого месяца суббота, то перечисления будут только в понедельник, а не там немножко пораньше, допустим, в пятницу или четверг. Вот такие новшества. Что еще изменится с января 2025 года? Ряд налогов. Первым делом на 2% вырастает подоходный налог с 20 нынешних до 22%. Это касается как физических лиц, так и юридических. Кроме того, с 2026 года к этому добавится еще налог на безопасность в размере 2%. И самое обсуждаемое, конечно, с 1 января 2025 года в силу вступает автоналог, против которого были все против, кто только мог. Подписывались петиции, я сама лично подписывала петиции, этот автоналог отложили на год, но его все равно ввели. Сколько платить в год за машину придется, а вам это рассчитывается, исходя из того, какая у вас машина, какого года. Для этого есть специальный калькулятор. Так нельзя сказать, кто-то платит 50 евро в год за машину, а кто-то платит 400 с лишним и так далее. То есть это зависит от года, это много чего, и для этого существует специальный калькулятор. И департамент уже рассылает счета за вот этот автоналог, уже счета пошли рассылаться. Да, это нововведение, которому, как и другим, никто не рад. А если еще в семье несколько машин, то сами понимаете.
что уже и машина, как просто средство передвижения, становится непозволительной роскошью. Еще одно неприятное нововведение. Такое впечатление, что все не для людей. Каждый Новый год приносит что-то нехорошее, недоброе и в постоянное залезание в кошельки граждан. Только так, ничего хорошего, а только что нужно отдать. Ну так вот, еще один немаловажный вопрос, который обсуждался, подписывался, примерно так же защищался, как от автоналога, но тоже ничего не вышло у людей, но было немножко отсрочено на это все. С 1 апреля 2025 года повышается цена за визит к врачу с 5 евро до 20 евро за один визит. С 5 до 20, это во сколько раз. И плата за койко-место в больнице с 2,5 евро, 2,50 евро, поднимается до 5 евро в сутки. Еще одно новшество: минимальная ставка налог на жилую землю поднимается до 1%. Раньше было 0,5%. Акцизы. Акциз на табачные изделия в 2025 и в 2026 году повысится на 10%. А акциз на алкоголь на 5% в 2025 году и на 10% в 2026. Акциз на бензин, который не менялся с 2018 года, каждый последующий год в течение 4 лет будет повышаться на 5%. На 5% в год. Вот такие новости с нового 2025 года. Какие скромные показатели выроста зарплаты пенсии, я вам быстренько рассказала в начале. Скромно так. И так довольно длинно про то, что мы с вами должны будем отдать. Вот с такими цифрами, настроением и налогами, новшествами мы заходим в 2025 год. Будем следить с вами за счетами. В следующем месяце я сниму уже январский 2025 года счета. Мы с вами сравним, посмотрим и поговорим дальше о следующих изменениях, о каких-то цифрах, которых я не озвучила сейчас, новшествах, может быть, еще что-нибудь придумают. Ох, да, с таким тяжелым вздохом я с вами прощаюсь. Спасибо вам за внимание. И, пожалуйста, еще раз напоминаю, вам напишите, пожалуйста, что вы думаете по этому поводу, про ваши расходы, доходы, ну и так далее, счета и прочее. Конечно, в Эстонии могут отличаться регионы от вот этих плат и так далее. Допустим, места в детском саду в Таллине не меняется вот эта вот ставка или место, да, плата, то, допустим, в других городах Эстонии эта плата будет, насколько я слышала, увеличена тоже, насколько. В общем, что знаете вы еще, какие-то показатели новенькие, которые я, может быть, сегодня не озвучила или забыла, я прошу вас написать и побеседуем еще вот на все эти остальные темы. А сейчас я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Хорошего нам всем с вами настроения. Несмотря на все эти цифры, будем верить в лучшее, улыбаться, искать хоть какие-то плюсы среди одних только минусов из наших кошельков, из наших расчетных счетов. До свидания. Калистен армастам всем. Вам и солнышко в душе. Head